Каждая страна тратит крупные суммы денег на полицию, и полицейские машины в частности. Однако обычно полицейские машины стоят не очень дорого. Тем не менее, некоторые страны любят раскошелиться на действительно роскошные и быстрые машины. В сегодняшнем выпуске мы покажем вам 10 самых дорогих и крутых полицейских машин в мире. Погнали! Номер 10. Jaguar S-Type, Канада. $10 000. Jaguar – это очень недооцененный автомобиль, поскольку многие люди думают, что на такой роскошной машине могут ездить только богачи и бизнесмены. Тем не менее, королевская канадская конная полиция в полной мере осознала потенциал относительно недорогих Jaguar'ов S-Type. 16-цилиндровый двигатель с системой впрыска разгоняет машину до невероятной скорости, а мощность Jaguar'ов 238 лошадиных сил позволяет канадским полицейским без проблем справляться с нарушителями на дороге. К счастью для канадских полицейских, погони здесь случаются довольно редко. Номер 9. Dodge Charger, США, $46 000. Думаю, многие люди знают, что полицейский автопарк США очень богат на разные машины. Например, американские копы под прикрытием любят ездить на различные спецоперации на Nissan'ах GT-R. С недавних пор полиция США начала активно использовать более современные автомобили, такие как Dodge Charger, Dodge Viper, а также Ford Mustang. Помимо того, что эти машины очень быстрые, они также очень стойкие, что отлично помогает копам в погонях, когда, например, им необходимо протаранить машину преступника. Стоит выделить полицейский перехватчик Dodge Charger. Этот автомобиль стоимостью в $46 000 является гордостью полиции США. Он уже давно стал культовой полицейской машиной, которую знают во всем мире. Не стоит забывать и о таких автомобилях, как Chevrolet Corvette и Hammer X2, которые используются полицией в более ожесточенных погонях. От жестких копов из США переходим к жестким копам в Японии. Номер 8. Nissan Skyline GT-R, $50 000. Японцы умеют легко приспосабливаться к различным переменам в мире. Это также касается автомобилестроения и, в частности, японских полицейских автомобилей. Японское правительство снабжает своих полицейских отечественными Ниссанами, Скайлайнами GT-R, которые известны во всем мире своей быстрой скоростью. Безусловно, летя на таких машинах по дорогам Японии с огромной скоростью, полицейские без труда смогут поймать любого правонарушителя. Неудивительно, что японская полиция использует эти гоночные Ниссаны с турбинными двигателями. Ведь, как мы знаем, Nissan – это компания, которая зародилась и развивалась как раз в стране восходящего солнца. Номер 7. Lotus Exige, Австралия, $84 300. Австралийская полиция не только отлично проявляет себя в борьбе с правонарушителями, за что входит в топ-10 самых профессиональных полицейских структур мира, но и также умеет отлично подбирать себе крутые и дорогие тачки для погонь за преступниками. Австралийские копы выбирают машины по таким параметрам, как технические характеристики, новизна модели, свеговость, конечно же, и стойкость. Именно поэтому пару лет назад австралийское правительство заключило сделку с компанией Lotus и приобрело несколько спорткаров марки Lotus Exige для федеральных полицейских отрядов. Думаю, полиция Австралии осталась довольна таким приобретением. И, кстати, если Lotus называется Exige, а не Exige, то я извиняюсь заранее. Номер 6. Ariel Atom Formula One Car, Англия, $150 000. Это самая быстрая полицейская машина в мире. Самая последняя модель этого автомобиля, Ariel Atom 3.5, может разгоняться до 100 км в час всего за 2,5 секунды. Это впечатляет и одновременно пугает. Если этот автомобиль врежется в другую машину или какое-либо другое препятствие на полной скорости, то мощность взрыва его двигателя будет сопоставима со взрывом бомбы. Наверное, поэтому в названии машины есть слово «атомный», ну или я бы сказал «ядерный», но все-таки они знают лучше. Номер 5. Lamborghini Gallardo, UR, $248 000. Еще Эйкон в песне вместе с Эминемом пел об этой машине. Но вы могли себе представить когда-нибудь, что полицейские Южноафриканской Республики когда-нибудь закупятся такими дорогущими тачками? Думаю, в это действительно трудно поверить, однако несколько лет назад полиция ЮАР и впрямь потратила миллионы долларов, чтобы купить несколько спорткаров Lamborghini Gallardo, благодаря которым ей стало легче справляться с преступностью. 10-цилиндровый двигатель объемом в 5 литров разгоняет машину до огромной скорости, на которой южноафриканские копы могут догнать абсолютно любого правонарушителя в стране.
Номер 4. Lamborghini Gallardo в Италии. 248 тысяч долларов. Итальянская полиция решила не отставать от южноафриканских коллег и также пересела на Lamborghini Gallardo. На самом деле, учитывая, что Lamborghini – это итальянская компания, то приобретение таких спорткаров полиции Италии вполне имеет смысл. Кстати говоря, компания Lamborghini не просит у полицейских или правительства деньги. Она бесплатно дарит свои машины полицейским. Итальянские полицейские гоняются на таких спорткарах за различными мафиози, пытаясь остановить и поймать их любой ценой. Естественно, учитывая скорость и количество лошадиных сил в Lamborghini Gallardo, можно быть уверенным в том, что итальянские полицейские не испытывают проблем с ловлей преступников, передвигаясь на таких машинах. До недавнего времени в автопарке итальянской полиции было 2 Gallardo, однако сейчас остался всего один. Второй был списан из-за аварии. Видимо, кто-то действительно любой ценой пытался поймать преступников и разбился нахрен. Номер 3. Lamborghini Murcielago. Англия. 380 тысяч долларов. На улицах Англии можно найти множество дорогих и классных полицейских машин, от которых частенько удирают преступники. Из самых топовых английских полицейских автомобилей можно выделить такие спорткары, как McLaren 12S, Ferrari 612 Scaglietti, Lotus Exige, Jaguar XF и Lexus XT. Чаще всего английские полицейские пользуются Макларенами 12S. Тем не менее, самым дорогим автомобилем, который имеется в распоряжении полиции Англии, является Lamborghini Murcielago. Стоит сказать, что английские полицейские ездят на Murcielago гораздо реже, чем на вышеупомянутых спорткарах. Номер 2. Mercedes-Benz Brabus Rocket CLS. Германия. 580 тысяч долларов. Немецкое правительство снабжает своих полицейских отечественными автомобилями, в том числе роскошными спорткарами. В 2006 году машина Brabus Rocket, сконструированная на основе Mercedes-Benz CLS класса, была признана самым скоростным седаном, который был допущен к эксплуатации на дорогах общего пользования. К тому же этот седан был признан лучшим полицейским автомобилем в мире. Это полицейское авто с 12-цилиндровым движком может разогнаться до 365 км в час, что дает копам отличное преимущество в погонях. В настоящее время немецкая полиция заказывает эти седаны на заказ. Я думаю, полицейские в Германии могут быть спокойны, ведь на такой машине они могут преодолеть любые препятствия и трудности. И, конечно же, первое место – Bugatti Veyron, Объединенные Арабские Эмираты, 2 миллиона 500 тысяч долларов. Полиция Объединенных Арабских Эмиратов любит раскошелиться на дорогущие автомобили больше, чем кто бы то ни был. Если вы попадете в Арабские Эмираты, то не удивляйтесь обилию роскошных полицейских машин, которые вы увидите на этих дорогах. Здешние полицейские ездят на BMW i8, Lamborghini Aventador, Mercedes CLS класса, Bentley, Ferrari FF, McLaren, Aston Martin, Bugatti и так далее. Список можно продолжать. Особенно хочется выделить Bugatti Veyron за 2,5 миллиона долларов, который стоит в автопарке полиции Объединенных Арабских Эмиратов. Стоит отметить, что на данный момент это самая дорогая полицейская машина в мире. Помимо Bugatti Veyron за 2,5 миллиона долларов, в автопарке полиции Арабских Эмиратов можно также найти совсем новенький и очень мощный гиперкар Bugatti Chiron, на котором местные копы начали ездить с 2016 года. Я очень надеюсь, что вам понравился этот выпуск. В комменты напишите, какая полицейская машина из нашего списка понравилась вам больше всего и на какой вы хотели бы гонять по своему городу. А также не забудьте поставить лайк, это очень важно для нашего канала. Подпишитесь на канал и раздавите колокольчик, чтобы не пропустить ни одного ядерного видео. Спасибо за просмотр, а также зацените несколько предыдущих выпусков, если, конечно, не боитесь.